Камины, выполненные в классическом стиле, пользуются неизменным спросом и восхищением. Каминные кирпичи, уложенные определенным образом, создают заданный орнамент, елочку, прямые горизонтальные полоски или орнамент свободной композиции. Истинным украшением камина являются деревянные полки. Для полок используют тщательно отобранный массив дерева дуба, сосны, вишни, ореха, которые подвергают специальной обработке. Для того, чтобы полки меньше подвергались тепловому излучению, они изолируются кирпичами, камнем или бетоном. Форма полки увязана с моделью камина, как правило, побразная или в форме трапеции, в редких случаях овальная. Установить камин можно у стены, в углу, посередине комнаты. Удивительным образом камин становится определяющим акцентом помещения, он притягивает к себе зрительно, меняет восприятие помещения, в котором находится. Например, камин классического стиля будет одинаково хорош как в классическом помещении, так и в помещении стиля модерн.